Телеканал Миколаїв представляє програму «Стоп-кадр» в студії Ніта Тарашевська. До якого свята бажано готуватись заздалегідь. Ми з вами дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі і почуємо про справжні дива, які відбуваються у чарівну ніч. Рождественський пост це підготовка до праздку Рождества. Підготовка духовним трудом. Наш приход маленький. И молодой, около пяти лет всего лишь, как мы здесь, наш храм в честь Святителя Четворца Николая, самого любимого святого, и не только нашего города, но, наверное, и многих людей в Украине. Молитва совершается, совершается божественная литургия, и этим, конечно, благодать Божья умножается. Ми з вами стоїмо на порозі різдвяного пісту, який розпочинається 28 листопада, триватиме 40 днів і закінчується Різдвом Христовим 7 січня. За доброю багаторічною традицією, в останній день напередодні Різдвяного посту ми побуваємо в гостях у православного священника, щоб слово почути Спасительне і благословіння на піст отримати. Отец Максим, здравствуйте. здравствуйте. Вот, друзья мои, нас уже встречает гостеприимно отец Максим Меркулов, который настоятельствует в этой церкви. Мы сейчас с вами посмотрим церковь. Да, отец Максим, ну, да, посмотрим? Ну, да. ну пойдемте. мы уже вошли в эту маленькую, но очень красивую и уютную церковь, потому что, ну, уютная. Отец Максим, можно так сказать, что церковь уютная? Конечно, уютная. Любая церковь уютная, потому что в церкви молитва совершается, в церкви люди идут с верою к Господу или к тому святому, в честь кого храм посвящен. Вот наш храм в честь святителя Четверца Николая, самого любимого святого и не только нашего города, но наверное, и многих людей, которые живут не только в Николаеве, и в Украине. Наш приход маленький и молодой, около пяти лет всего лишь, как мы здесь. Но слава Богу, с молитвами святителя Николая мы, слава Богу, живем, трудимся. Есть труженицы, э, которые и благораживают э, территорию нашего храма и украшают ее цветами через свои труды. Ну, конечно же, молитва совершается, совершается божественная литургия. И этим, конечно, благодать Божья умножается. Слава Богу. Отец Максим. Церковь построена на въезде в Варваровку в честь святого Николая Чудотворца. Но когда мы заходили, я увидела э, лики святителя Спиридона Тремифунского, еще э, преподобного Серафима Саровского. Это те покровители, которые покровительствуют и церкви, и людям, и нашему граду Николаеву? Но это святые, которые больше всего любят наш народ. Сидели Спиридона почитает не только в Греции, где он мощами своими почивает, но и у нас, в Украине, и в Николаеве. Поэтому как бы от, изобразили этих святых Спиридона, святителя Тремифунского и преподобного Серафима Суровского, просто как более почитаемых святых вот, нашим народом. Так вот они. Мы молимся, конечно, всегда вспоминаем их, призываем на помощь, и, конечно же, их помощь, молитвенное предстательство мы ощущаем. Поэтому мы их любим и их изобразили. И очень хочется надеяться, телезрители, что и святые нас любят, потому что без любви вообще и прожить-то невозможно на свете, да, отец Максим? Ну, конечно, любовь — это выше ее нет, выше любви не бывает, потому что Господь есть любовь, это одно из имен Бога. Если, как говорит апостол Павел, я имею, там могу говорить языками ангельскими, но любви не имею, то я ничто. То есть выше всего любовь. Если есть у человека любовь, то любовью можно победить все. Всякое зло только любовью. Отец Максим, Рождественский пост. Это веселый пост или пост есть пост? Ну, пост это, во-первых, конечно же, всего подвиг. И это возможность немножко приблизиться к Богу. Потому что когда человек немножко себя ограничивает в чем-то, в частности, если брать пост в пище ограничивает, где-то ограничивает себя в поведении, то, конечно же, ему легче духовно трудиться. Потому что когда человек расслаблен, ну есть такое время, когда можно немножко и повеселиться, время в святок, допустим, рождественских святок или пасхальной седмицы светлой, тогда мы немножко, конечно, расслабляемся, где-то. Кушаем пищу, которую мы не употребляли в течение поста, немножко посещаем своих родных, близких, веселимся. Духовно веселимся. Это не запрещено. А пост – это как раз то время, в котором мы себя готовим к этому празднику. Допустим, Рождественский пост – это подготовка к празднику Рождества, подготовка духовным трудом. Мы себя ограничиваем в пище, мы сдерживаем себя в поведении, мы меньше суетимся. Чаще посещаем богослужения, стараемся по возможности, и дома совершать по возможности больше молитв. Как бы вот таким духовным подвигом мы подходим к этому великому празднику. Что Рождество Христово – это тот праздник, который ну, можно назвать и семейным таким радостным праздником. Но самое главное – это начало спасения, потому что Христос рождается, мы Его славим, Христос с небес, мы Его встречаем – это как Рождественский пост всегда начинается вот, подготовкой, и во время вечернего, вечернего богослужения, введения во храм Престой Богородицы, в этот праздник, 4 декабря, уже на Богослужении это ощущается, когда в песнях Канона мы слышим слова о том, что Христос рождается славить и Христос небес срящите. Встречайте. И вот этой подготовкой мы встречаем Христа мы должны понимать, что акцент нужно делать не только на телесный, но и на духовный. Вот иногда получается, что мы за духовный пост не думаем, мы вроде постимся, мы можем одновременно и объеться этой постной пищей, мы можем одновременно и ближнего своего обругать, обидеться на ближнего своего, осудить ближнего, это уже будет не пост, это уже будет как бы подобие поста или диета. И еще, конечно же, самая главная цель, мы не должны в посту достигнуть целей похудеть или принять какую-то форму лучшую. Нет, мы должны в течение поста бороться со своими страстями и с Божьей помощью хотя бы хоть немножко стать лучше, чище, изменить многое, что мы не смогли изменить до поста. Если с кем-то в ссоре, мы должны помириться, если кого-то обидели, должны тоже примириться с ним, попросить прощения. Как бы вот духовный подвиг в посте важнее, чем телесный. Ну, в том смысле, что мы можем где-то по немощи и не поститься, потому что у нас болезнь. Но духовно мы можем быть постящимися, совершая добрые дела, борясь со своими страстями, борясь с грехом, это будет выше всего. Вот и недаром мы приехали к вам в церковь сюда, чтобы настроить душу на пост. Да, телезрители, настраивайте души на пост. Ну, настраивайте, настраивайте. И в вашей церкви есть очень красивые иконы, ну, можно сказать, святыньки, да, отец да. Которые помогают настроиться и бороться со своими страстями. Ну, милостью Божьей у нас в храме есть иконы с частичками мощей. Вот, преподобных Иова и Амфилохия Почаевских, чудотворцев, преподобного Нестора летописца, есть частички священномучеников Зверенецких. Конечно же, все мы молимся, мы просим у них поддержки, помощь, не только там в течение поста, но и всегда быть достойным звания христианин. как, почему мы обращаемся к святым? Не просто потому, что мы их любим, мы и заодно и просим у них предстательства, чтобы через нашу молитву и веру Господь посылал нам нужное, полезное для спасения души по их молитвам. И мы должны обязательно верить. Если мы молимся какому-то святому, обязательно Он за нас тоже ходатайствует. Не может такого быть, что мы просим, а может Он не молится за нас, такого не может быть. Там, где пребывают святые, там одна любовь, потому что они пребывают в Боге. Если мы их призываем, конечно же, мы верим и чувствуем то, что они нам отдают эту любовь. А знаете, как бывает, я думаю, что телезрители, вы сталкивались с этим, когда ты молишься святому и просишь чего-то, а вместо этого посылаются еще большие скорби. Почему то Уже такой путь, Христос сказал, что в мире будете скорбны, но дерзайте, потому что я победил мир. То есть не значит, если я э, хожу в церковь, исполняю какие-то там э, правила, то значит в моей жизни все будет хорошо, гладко, так как мне хочется. То есть это не, за, не страхует от э, скорбей и бед? Это не страхует, но это помогает, вера помогает э, эти скорби переживать и к ним относиться по-другому. Возьмем э, любого святого, его житие, Как оно было скорбно, как оно было наполнено разных искушений и проблем но они это все переживали ради Господа они это все терпели и знали что впереди у них цель Господь и нужно очистить свое сердце нужно победить свои страсти нужно показать свою веру не только на словах но и на делах и Господь их в конце венчал венцом либо мученичество либо других там вот есть преподобные у нас есть святители есть священномученики То есть, как бы, вот, они достигали этой цели с Божьей помощью, с помощью благодати Божьей, но с твердым намерением, что мы должны спасать свои души. Поэтому к суете они не, могли, не относились никак, не причастны были к суете мирской. То есть, когда человек молится и не получает просимого, это не значит, что его не слышит святой. Это значит, может быть, просто ему не полезно то, о чем он просит. Конечно же, Господь знает, что для нас нужно, и когда это полезно будет. Поэтому подает в тот момент, когда действительно это нужно. Либо нужно сегодня пережить эту скорбь, которая нас посетила, ну не вовремя. Вот. Или нужно эту болезнь перетерпеть, которая тоже вроде бы ну, не все ж, да никто любит болеть, никто же не скажет, что я жду болезни, чтобы поболеть. Но в этот момент Господь тебя посещает, для того, чтобы ты немножко смирился, потрудился духовно, где-то принес покаяние в своих грехах содеянных. И, конечно же, больше укрепился в вере, что грешащий человек, когда он здоров, он продолжает грешить. А когда человек болеет, то уже мало кто думает о грехе каком-то. Если мы лежим прикованы к постели, то как мы можем думать о каком-то развлечении, о каких-то там тех похождениях, в которых мы участвовали, когда были здоровы. Все, человек уже осознает, что значит что-то произошло, нужно о чем-то задуматься. Поэтому скорби и болезни для христианина и проблемы ⁇ это естественно, это нормально. Значит, Господь с нами. Вот в древности плакали христиане, когда прожили один день или там неделю и без искушения. Они говорят, значит, Бог нас оставил. Представляете, как это? Вот Бог нас оставил, у нас сегодня не было никакого искушения, никакой, никакой проблемы мы не пережили а радовались, когда Господь посещал их. Значит, надо вот в этом потерпеть, укрепиться, и Господь с нами. Вот как бы вот. Скорби и болезни – это приближение к Богу. Но для того, чтобы укрепляться не только духовно, но я телезрителям предлагаю и немножечко, и, может быть, и телесно в какой-то мере подкрепиться, да, отец Максим? Может быть, мы сейчас, посмотрев здесь и помолившись в этой вашей замечательной церкви, может, попьем чаю? Обязательно. Нужно согреться, попить чайку и укрепиться телесно, конечно же. Пойдемте, телезрители, попьем чаю и за чаем уже продолжим нашу беседу. И вот, друзья мои, мы с вами переместились из церкви в такую уютную светелку у отца Максима. И Чай, блинчики сегодня еще можно, потому что пост наступает только завтра, а сегодня мы заговляемся на Рождественский пост, то есть сегодня мы еще можем вкушать и блинчики, и колбаску, и конфетки, дайте Конечно, заговение включает себя в то, что мы как бы кушаем то, что еще можно кушать, а с завтрашнего дня совершаем уже подвиг. Сегодня наедаемся в таком смысле радостно, а завтра уже будем трудиться. Завтра начинается подвиг. Подвиги, как известно, бывают разными, но подвиг у каждого христианина это в первую очередь что? Во-первых, подвиг для каждого по-разному по силе возможностей по силе душевных и телесных тоже возможностей. Кто может соблюдать все законы поста, посещать богослужения больше раз, чем мы привыкли там, раз в неделю, почаще быть на богослужении, больше молиться, включать в себе больше молитвенные правила. А кто может просто соблюдать пост, совершая добрые дела? Вот не может человек поститься, нет у него здоровья. Но зато он совершает добрые дела, он может где-то материально помогать, хотя добрые дела он только заключается в материальном, в материальной помощи. Молитва ⁇ это тоже добрые дела. Когда мы за кого-то молимся, просим Бога, чтобы Господь дал ему здоровье, чтобы Господь помог ему с его важными делами их совершить, конечно же, где-то жертвуем с копеечкой. Где-то стараемся, если любим много говорить, помолчать, не осудить никого. То есть у каждого пост свой, и каждый пост должен определить сам себе. То, конечно же, с благословения духовника, если он есть, потому что можно много на себя взять труда. Ну да, самочинение оно не всегда полезно, да? Да, мы священники с этим часто встречаемся. Наберет человек себе много правил я буду себе и кафисты читать, и молитвы больше, и раньше вставать, и поклоны бить. Пройдет день-два, человек приходит, я не могу. Освободите меня от этого. А почему ты самовольничаешь? Тогда уже начинаешь ему объяснять, что нужно все с рассуждением. Так поститься, чтобы были силы помолиться. Ведь можно так попоститься, что к вечеру будешь лежать без сил либо ходить раздраженный, когда человек голодный, он раздраженный и на всех злиться, а можно так распределить пост, что вот будут силы в течение дня помолиться, вечером помолиться, зайти в церковь на богослужение, где совершается каждый день служба, чаще попричащаться, то есть вот соединять телесное с духовным, то что полезно для тела и, конечно же, важно и полезно для души. Покаяние, оно всегда должно сопровождать пост. То есть пост без покаяния – это не пост. Осознать, что мы должны исправить в, этом, в течение этого поста. У меня такая немощь, у меня такая проблема. Значит, с Божьей помощью в течение поста мы должны это исправить. Только не своими силами, с Божьей помощью, с благословения Божьего. И, конечно же, Господь помогает. Люди об этом свидетельствуют, что вот, слава Богу, попостились. Встретили там Рождество или какой-то другой праздник, который в пост нас подводит, допустим, к Пасхе или к празднику Петра и Павла, или к празднику Успения, Успенский пост. И Господь все разрешил через наш труд, через нашу веру, через тот пост, который мы прожили. Святитель Иоанн Златоуст говорил, что пост — это сладкое время. Это тоже тут для нас не всегда понятно. То есть пост святые встречали с радостью, для них это было они жаждали этого времени, когда наступит пост, чтобы больше потрудиться для Господа. Некоторые люди скорбят, что пост, значит, где-то слабая вера. Поэтому, вот, в общем, пост — это подвиг для каждого свой, по возможности, по силам, но с рассуждением, чтобы не было потом проблем после поста. Отец Максим, вот мы сейчас с вами сидим, да, телезрители, в такой уютной светелке, э, чай, ну как-то так благодатно, а за окнами мир. И вот вы знаете, когда выходишь э, из церкви, вообще вот мир, он бушует и не дает сосредоточиться. А рождественский пост, он как раз выпадает на такое время, когда декабрь, когда подготовка к Новому году, со всеми вытекающими отсюда последствиями и как-то мир увлекает, увлекает и так он может увлечь, что забываешь обо всем, а тут бах, новый год, что делать? Ну опять же все зависит от веры христианина и отношения его к посту. Православные христиане новый год празднуют. Не 31 декабря, не с 31 на 1, на 1, а совсем другой период. С 13 на 14 января, когда поста уже нету, когда святки. Ну, а можно праздновать и этот Новый год, и тот, и старый Новый год? Естественно, что мы многие привыкли. Родители наши, допустим, там, знакомые. Мы, мы можем там собраться, да, можем там, если мы православная семья, мы можем встретить гражданский Новый год. С постным столом, там, вот как бы не развлекаясь сильно, там, не упиваясь спиртными напитками. Это все тоже возможно, но э, смысл Нового года не развлечение. Вот мы встретили этот Новый год, все, поблагодарили Господа за прошедший год, просим помощи на следующий год. А в посту мы все равно должны сдерживать себя. То есть не должны себя оправдывать. там а Новый год мы привыкли, или там меня зовут гости, значит можно нарушить это, значит можно где-то снисхождение себе сделать. Мы должны не искать причину снисхождения для себя сделать, а причину искать смысл. Для чего нам это нужно? Расслабиться, то подождем еще недельку. Придет Рождество, покушаем, соберемся, встретимся с друзьями. А если это причина же лишь бы себя оправдать, Новый год привыкли так все, так давайте уже будем один день, а потом опять войдем в пост, будем соблюдать. Как бы это, это будет только оскорбление поста и Господа, и пользы не будет. Поэтому мы православные христиане должны знать, что сначала Рождество встречаем, потом Новый год. Если хотим встретить Новый год, значит нужно как-то сдерживать себя стараться с теми людьми встречать Новый год, которые тоже этого понятия. Тихо, спокойно, благодаря Господа, утром пойти в храм, пойти прославить в храме святых, которые в этот день празднуются. Мученика Ванифатия, преподобного Амфилохия Почаевского, или просто поблагодарить Господа. Есть такие храмы в каждом городе, где служится каждый день литургия несмотря на что это Новый год там, или какие-то другие гражданские праздники, когда нужно ночью не спать. Поэтому есть даже, вот, слава Богу, в нашу традицию, в нашей епархии, да и в многих епархиях вошло такое, что Новый год встречать за богослужением. То есть если мы прославные христиане, в многих храмах служится ночная литургия с 31 декабря на 1 января как странно отец максим настоящие чудеса по-честному они случаются именно в рождественскую ночь но почему-то люди упорно продолжают держаться за новогоднюю ночь что именно в новый год исполняются все мечты не все и не всегда почему наверное потому что это еще с советского времени нас так приучили когда рождество упразднялось немножко а акцент делали на Новый год. И нам говорили взрослые, что вот Новый год это какая-то волшебная ночь, какая-то там, там одно, второе, третье. Но на самом деле это, мы должны понимать, что чудо это в Рождество, то, что в мир пришел Христос Бог, Спаситель, Царь, Творец в убогой пещере рождается где его не встречают э, пышными одеждами, теплотой, а где его встречает э, через холод э, дыхание э, там, животных, которые в этой пещерке тоже ночевали, солома. Вот, э, вот эта радость, это действительно чудо, как это сам Бог, великий и всемогущий Творец мира, э, смиряет себя и рождается в Богой пещере. Отец Максим, Итак, впереди Рождество, а завтра начинается Рождественский пост, или Филиппов пост, как его еще называют, в честь апостола Филиппа. И будьте добры, хотелось бы, чтобы вы преподали нашим телезрителям пасторское благословение. Вот завтра пост. Благословите телезрителей на пост. Пускай Господь своим благословением посещает нас, благодатью укрепляет нас в вступлении в этого в этот пост Рождественский Филиппов, пост радости, пост, который не является строгим таким, как пост перед Пасхой. Пускай Господь послает нам духовные телесные силы, пускай Господь укрепляет нас, дает нам возможность больше помолиться, возможность меньше суетиться в эти дни, осознавая важность этих дней. И, конечно же, соблюдать пост по мере и возможности по силам и с рассуждением. Благословение Господне на вас, того благодати человека любим всегда, ныне присно, и и во веки веков. Аминь. Божьей помощи всем и с началом Рождественского поста. Сегодня, друзья, мы с вами были в гостях у настоятеля Свято-Нікольської церкви, що у Варваровці, і Максима Меркулова. Дай Боже, щоб цей різдвяний піст мы з вами прожили спокійно. И ради сна. Я, Анна прощаюсь с вами. На все доброе.